То изречет могущество Господне, кто сможет возвестить хвалы Его. К Тебе взываем, Господи, сегодня, услышим мольбу творения Твоего. Возвеселимся радостью великой о безграничной милости Твоей. Господь Создатель наш и наш Владыка, Твои слова, как благостный елей. Пред славой Твоею рухнут горы, и как туман растают небеса. Тебе поют бесчисленные хоры, и что пред ними наши голоса? О, освети нас светом лучезарным, и от рабов Твоих не скрой лица. Мы будем славить сердцем благодарным премудрого и сущего Творца. Аминь. Аминь.